Мы вскрыли э, слой, который на самом деле гораздо, гораздо гру грустнее, чем, чем даже мы предполагали. И на сегодняшний момент э, это первый шаг. Второй шаг э, ⁇ э, подлинная регуляция этой ситуации. Министр экологии, не хочу отнимать у него его хлеб, он уже все подготовил, мы думали, что это будет на прошлую среду. Посмотрим, может быть, это удастся вынести на завтра. Будет новая... Государственная концепция по регулированию добычи бурштина по территории Украины. Она прежде всего предполагает убрать с рынка всех этих спекулянтов и бандитов, которые скупают левый бурштын у населения, причем скупают по брусовым ценам, те, кто их контрабандой перепродает. Мы хотим вести государственную функцию, ключевую государственную функцию по скупке ключевую государственную функцию по сертификации этого бурштана для продажи за рубежом. Мы хотим уважать возможность людей добывать эту ситуацию, старателей, которые будут получать соответствующие лицензии не только на добычу, но и на рекультивацию этих земель. То есть, если ты в лес, зашел в лес и взял участок там 100 на 100, произвел там добычу, то ты обязательно должен подумать о том, как там будет дальше этот лес расти или как эта почва будет работать. Но это я очень упрощенно сказал. Там есть целая система через государственные предприятия, через государственное лицензирование. Министр экологии и премьер-министр этим занимается. Я думаю, что в ближайшее время мы это будем увидеть. Наша функция будет за этим держать контроль. И я думаю, что когда будет легальная государственная возможность добывать бурштин, в тот момент количество преступлений резко сократится потому что и местным жителям больше нет будет никакой охоты работать на бандитов. И лучше заплатить налог, да, иметь легальный доход. И местным властям то же самое. Бандиты как класс, они появляются там, где появляется возможность нажиться. То есть на сегодняшний день мы кое-что сказали публично о том, что целый ряд криминальных авторитетов, которые занимались скупкой и продажи, как они говорят, билетов э, на на каждую помпу, на добычу, нами задержаны и значительная часть из них сбежала. Э, Кое-кто находится еще в разработке. Здесь есть оперативные нюансы, о которых я не хотел бы говорить. Если вы заметили, пока эта операция коснулась только Ровенской области, как наиболее э, наиболее обостренная ситуация там именно, да. Но близко к этому та же самая ситуация и в Житомирской и в области. Там аналогичные процессы будут происходить аналогично.